все такое ледяное. Ждуны. Раз. Ждунец. Два. Топаем. Идем. Обледенение продолжается. Шлепаем. Сосуль замерзают. Травка покрывается. Леденько-леденько скоро май. Деревья покрывают сосулями тоже. Такие такие сосульки. Ждуны топают обратно за мной. Ой, а это какое дерево красивое. Все во льду. Топаем дальше. Дождь идет. Дождик идет. Рябинка тоже. Я рябинка покрылась льдинкой. Все, топаем. Притопала, воды налила. Чистенькая, свеженькая. Что ты, моя Кося, мерзнешь под холодным дождиком? Да, холодный дождь? Холодный? Ничего, вечерком зайдешь. Даже вон сено заледенело. Все покрылось льдинками. Льдинками покрылось. Зато нет ветра. Прекрасно. Мальта зашла. Кукла чуть позже. Ты гуляй. Гуляй, дыши свежим воздухом. Прошло пару часов. А тебе зима пришла. Снегом уже все посыпало. Капец какой-то. Просто все такое снежное, красивое. Я люблю зиму, конечно. Но, блин, как-то немножко неожиданно. Все-то быстро как-то. Все такое снежное, красивое. Сыпет и сыпет, сыпет и сыпет. Все, домой. Бегу греться, греться и доставать зимнюю одежку. Коням тоже, походу, зимние попоны пора доставать. Гры, иди греемся. Пошли греться. Греться быстро. И дрон-батон. Он усиливается, походу. Капец. Сколько градусов? А ну-ка. Ну да, минус один или два. Ну как-то, блин, ну как-то, ну правда, неожиданно. Зима моя пришла, любимая.